Представители знака зодиака Козерог. Козероги, мои дорогие, здравствуйте. Таро прогноз, гороскоп, события ближайшего будущего. События недели с 25 по 31 декабря. Последняя неделя уходящего 2023 года. И я от всего сердца поздравляю тех, кто встречает праздник Рождества 25 декабря. Будьте счастливы, мои дорогие. Давайте верить в то, что мечты сбываются. И обязательно в нашей жизни, даже если мы некоторые усилия приложим, обязательно произойдут как и добрые события, так и нужные двери откроются. И нужных людей мы встретим. Это точно произойдет. Я искренне в это верю. По сути дела, я так живу. И в моей жизни это происходит. Поэтому я с вами делюсь этим вдохновением, правда? Ну, давайте узнаем, что скажут нам карты в разрезе этой недели с 25 по 31. Хочу вас поблагодарить за ваши теплые, добрые комментарии, за искренние слова, за все те волшебные пожелания. Давайте мы с вами первую карту назовем так: сюрпризы. Что вас будет радовать на неделе с 25 по 31? Как видят карты для козерогов. Неожиданности, вторая карта, или с чем вы можете столкнуться, чего вы не ждете, может быть. А вот оно так произойдет. Чему сейчас не время или что вам может помешать? А что вам будет помогать? Давайте достанем, что скрыто, может быть, вы чему-то не придаете значения, а может быть, от вас кто-то что-либо скрывает. Посмотрим энергетику на неделю, дела, работа, бизнес по основным сферам жизни. Что нам расскажут карты про финансы, энергия денег, что в личной жизни. И подытожим карта совет. Итак, счастливое событие или что будет радовать? Ну, даже добавить нечего. Девятка пентаклей – это карта самодостаточности, самодоверия, самоуверенности. И, кстати, ваша стихия пентаклей, земная стихия – это когда у вас все получается, какой-то прогресс. Мало что прогресс на сегодняшний день и ваш статус, когда вы чего-то достигли. И даже если вы хотели достичь большего, мои дорогие козероги, но случилось именно так, у вас очень сильная позиция. И правда, у вас сейчас постепенно, знаете, как позитив входит в вашу жизнь. И в январе вы, особенно с 21-го где-то, когда Плутон войдет в знак Водолея, он пробудет там до сентября в 24 году. Так вот, с 21 января вы, ну и даже, наверное, с каждым днем приближения вот к этой дате вы можете чувствовать, что, ну, как какой-то постепенно, словно груз с моих плеч оседает, уходит. И для вас открываются совершенно другие возможности. Та неизвестная сила, которая какое-то время вас словно либо тормозила, либо, ну, знаете, как препоны, словно палки в колеса вставляли. Вот здесь постепенно будет просто легче. Будет желание увидеть мир в разных красках, двигаться вперед и быть самому или самой открытым миру. Карта как и успех по финансам, так и самовыражение в вашем творчестве, в вашем ремесле. Что бы вы тут ни задумали, может быть, построить карьеру, ну, все осуществимо. Повторюсь, сильная позиция. Неожиданности. Но вот выпадает карта Луна. Не рискуйте собой. Все-таки, знаете, хорошо проигрывается карта Луна. Это когда тепло домашнего очага. Или наши близкие, внимание, когда забота друг о друге, больше нежности, ласки. Вот это все со знаком плюс. Но по Луне еще проходят и те обстоятельства, которые на данный период времени мы не можем ни спрогнозировать, ни что-то расставить по местам. Нам всегда карта это говорит, это вот этот период такой. Потом выглянет солнце, и все как раз будет упорядочено, будет более как будто высвечены какие-то события или то, что вас сейчас ставит в тупик,
тоже что-то прояснится, но не на этой неделе, а потом. Так вот, если мы переложим это в позиции неожиданности, как известия могут быть какие-то, которые вас отчасти, так, знаете, в стопор могут приводить. Так вот, где-то без эмоций на это смотреть, потому что на то, что на эту неделю придет как информация, через неделю или через какой-то период времени мы можем узнать, что нет, на самом деле дело обстоит как-то иначе. С другой стороны, есть такой момент по карте Луна, все-таки неожиданности могут быть. Это тот период, когда нужно избегать скоплений массовых людей. И у нас два праздника, разные могут быть ситуации. То есть, когда есть выражение «меня несет толпа», так вот, чтобы вас толпа, это тогда вы сами себе не принадлежите, это невозможно себя контролировать. Так вот, в подобной ситуации вы не должны оказаться в толпе в одну сторону, а вам как будто в противоположную. Вот себя сохранять мы как будто можем из-за того, что мы не увидели вовремя подвоха, мы можем какую-то оплошность совершить. Вот здесь такой момент, он может проиграться. Я надеюсь, это для единиц, но, может быть, и стоит услышать, поэтому я озвучиваю: избегайте в первую очередь толпы. Или карта говорит про интуицию еще, значит, где-то прислушайтесь подсказкам своего шестого чувства. И если идет подсказка такая интуитивная: ой, не, мне туда не надо, скорее всего, интуиция вас не подводит. Она вас будет подстраховывать, мои дорогие. Чему сейчас не время? Не время, знаете как? Пятерка пентаклей, мелкая карта. Ну, так и не время, собственно, да, думать, что у меня какая-то финансовая, словно пролапс какой-то, да, или по финансам у меня не будет какого-то прогресса, или видеть вообще мир в каком-то мрачном свете, или, допустим, если вы не смогли с каким-то человеком договориться, проигрывается еще холод в отношениях. Может быть, это вы захотите, с одной стороны, настоять на своем, у вас сильная позиция. И не время давить своим авторитетом, тогда я так могу сказать. Или не быть очень расчетливым. Все-таки, может быть, неделя такая, что да, просчитать и придется, но уже совсем где-то уходить в какую-то скрупулезность по части финансов тоже как будто не стоит. У вас по финансам нет глобальных проблем. Тут как раз можно для себя решить что-то со знаком плюс. И есть еще такой момент, не может быть, знаете как, если в вашей жизни существуют те люди, которых мы не можем, вот, например, отменить, как руководителей, соседей, коллег, то не стоит, даже если мы разошлись во мнении, переносить это на как будто на личности. Не должны вот этот холод как будто переводить в какую-то стужу, понимаете, дополнительно усложнять какую-то ситуацию, как финансовую, так и по отношениям, вот как будто этому не время. Что будет вас радовать, мои дорогие? Игра, вся наша жизнь игра. Здорово. Во-первых, по деньгам нам говорят, правда, деньги мы по-крупному не тратим, не время каким-то серьезным покупкам. Условно обойдемся двумя пентаклями. Ну, аллегорически, понятное дело. Но, видимо, режим какой-то экономии, он все же для вас будет присутствовать. И может быть, это касается каких-то крупных покупок, это да. По этой карте что будет помогать? Если вас куда-то зовут, приглашают, какая-то поездка, или вам предлагают что-либо по работе, по этой карте мы как раз, даже если не считаем себя профессионалами в каком-то новом деле, мы можем попробовать себя, и карта это рекомендует, и у нас получится лучше, чем у профи. Здесь словно можно сделать как и карьеру, так и, знаете, что-то с нуля буквально начать. Вот здесь как будто пространство вам помогает. Есть, может быть, и дуальность, все-таки два пентакля, что помогает. Когда вы умеете со всеми договориться, умеете быть, ну, как в взаимодействии. Может быть, где-то и уйти от той ситуации, которая вас разочаровывает, или никому ничего не обещать, попытаться сидеть на двух стульях одновременно, вам, мои дорогие козероги, ну, на этой неделе определенно помогает. Видимо,
обстоятельства жизни таковы. И у нас ведь, по сути дела, человек, который жонглирует двумя пентаклями. Жонглер, манипулятор. Вот такие энергии вам помогают. Давайте узнаем, что же скрыто. Вы можете столкнуться, правда, с человеком, у которых, или, может быть, это один будет, или их несколько, у которых сложный характер, с которыми невозможно договориться. И поэтому, правда, жонглировать, манипулировать, может быть, выкручиваться. Где-то и вашим, и нашим. Может быть, обстановка к этому так располагает. Вот с такими людьми это позиция только стороннего наблюдателя. Очень хорошо эта карта названа, второй иллюминатов, бунтарь без причины. То есть причины нет, а человек нам может что-то доказывать. И вы можете столкнуться с подобным персонажем, который вам будет, к примеру, преподносить какую-то свою правду, выдавая за истину в последней инстанции. А на самом деле дело обстоит по-другому. Вот почему карта Луна. Не доверяй тому, что ты услышишь в первый момент. Тут доверяй, но проверяй. То, что казалось, может быть, в первую минуту, что это так, а потом вы начнете искать информацию. А по этой карте как раз очень хорошо докапываться словно до сути. Самому по себе, искать правду в виде информации, и вы как будто ее найдете. Поэтому, наверное, согласиться на то предложение, которое касается, к примеру, серьезных трат, определенно на этой неделе, скорее всего, нет. Тут мы можем с чем-то просчитаться. Или обострять даже с подобным человеком конфликт, лучше отступить полшага назад или где-то проманипулировать, чтобы не расширять какую-то дистанцию. Если будет желание что-то доказать, даже если вы правы, вот подобным людям доказать ничего невозможно. Это потерянное время, нервы, что немаловажно, а то и деньги. Поэтому вот тут, если вы столкнетесь с подобными персонажами, будьте просто внимательны, как будто в центре внимания вы сами, у вас сильная позиция, и ничто не должно нарушить ваш успех. Вот в чем причина. Поэтому где-то манипулятором вам карты советуют быть. Дела, работа, бизнес. Вас будет что-то радовать. Правда, неделя удачная к решению разных вопросов. Когда, что бы вы себе не задумали, козероги, вы получите радость. У кого-то это могут быть вопросы, связанные с детьми, но значит тоже что-то вас порадует. Определенно больше вдохновения, подарков, каких-то комплиментов, радости, улыбок, всего того, что как хорошее настроение в целом на эту неделю. Финансы давайте узнаем, хотя нам про финансы сказали, точно. Ваша карта сигнификатор, король Пентаклей. У короля Пентаклей все под контролем, он сделал себя сам. И все то, что я говорила по девятке Пентаклей, эта карта усиливает. Плюс это еще позиция на финансы. Финансы есть, финансы будут, но вы можете какую-то свою стратегию, тактику пересматривать, дополнять. И у вас все под контролем. Мне нечего добавить. По финансам полный порядок. Да и по самодостаточности вашей тоже. Тут тем более, понимаете, тут что-то доброе, хорошее, светлое. Вот все то, что я говорила в самом начале. И карта императрицы. Это карта статуса. Тут изменить свой статус можно. Может быть, поэтому нам карта говорит, ты собой не рискуй, если с какими-то мутными людьми сталкиваешься или непонятными, которые тебе что-либо предлагают. Где-то лавировать придется, ну так и императрица, это карта власти, но власти доброй. Она скорее обойдет какие-то острые углы или она сумеет со всеми договориться, чтобы свою какую-то мечту воплотить в реальность. Самая главная задача, чтобы ничто не помешало. А дальше эти средства, они могут, ну, где-то претерпевать средства для достижения целей, они могут претерпевать изменения в зависимости от обстановки. Поэтому для кого-то из вас это на личную жизнь, дом полная чаша, реализация какого-либо проекта. Для кого-то из вас, мои дорогие девочки, девушки, женщины, это известие беременности, у кого-то так тоже может быть. Или ваше уже теперешнее ожидание ребенка. Может быть проигрывана еще эта карта как ваше новое творчество какое-то. Да, все-таки у нас плодовитость еще проходит по этой карте не буквально, как я уже озвучила, а именно плодовитость на
наши какие-то как инсайты или на решение, желание что-то осуществить, наши идеи какие-то. Или для вас, мои дорогие, может быть, если меня смотрят даже мужчины, это даже вы где-то можете быть, как и карта власти, но в более таких спокойных, мягких энергиях, не в жестких, как император, но больше лояльности, наверное, вот так. И для вас тоже, как и смена статуса. У кого-то эта смена статуса, мои дорогие козероги, может пройти через личную жизнь. И когда выпадает старший аркан, это ведь не на одну неделю, это недели 2-3. Поэтому какая-то история в вашей жизни будет еще развиваться на последующие недели. Так вот, у кого-то через финансы смена статуса, у кого-то через личную жизнь, у кого-то через работу. Шикарно. Ну и понятно, финансовое благополучие тоже. Совет. Не повторить какую-то ошибку. Какая вот тройка мечей – это все то, что уже случилось. Причем загодя, давно. И когда-то это была сильная, ну, может быть, душевная боль. Или буквально разочарование глубокое. Но нас это сделало сильнее. И теперь на подобную ситуацию вы уже смотрите, ну, так больше холодно, отстраненно, со здоровым равнодушием. Что-то вас уже вторично не может ранить. Но карта говорит, что все-таки повторить какую-то ошибку вы не должны. И посмотрите, карта Луна. У каждого по-своему, как-то это может, видимо, проиграться. Но, видимо, если та или иная ситуация, мои дорогие козероги, на этой неделе вам словно напоминает какое-то дежавю, а такое может быть, потому что до 2 января Меркурий у нас еще в ретро-движении, и до конца декабря Юпитер и Уран в знаке зодиака Телец. Телец это тоже стихия Земли, как и вы, поэтому вы где-то это можете чувствовать особенно в ретро-движении. И опять же, точнее, обе эти планеты, они достаточно, ну, такие серьезные. И какая-то история либо о себе может напомнить, либо быть очень похожая на тот прежний опыт, который ни к чему не привел. Поэтому обновить словно ошибку определенно не должны. Вообще, я бы сказала, не рискуйте собой от начала до конца. Ни вашими финансами, ни вашим положением, ни вашим положением в обществе, ни вашим добрым именем, ни вашим престижем каким-то, может быть, экспертностью на работе. Ну вот буквально ничем. Лучше быть манипулятором, потому что у вас на пороге какие-то очень важные, добрые, светлые, счастливые перемены. И рисковать вы сами собой определенно не должны. Перекладывайте на себя, мои дорогие, и будьте счастливы и любимы всегда.